Ребята, всем привет! Меня зовут Таня, и вы снова на канале Таня Говори. И сегодня у меня интересная и в то же время сложная тема подкаста. Мы поговорим про искусственный интеллект и нейросети. Когда я училась в магистратуре в 16-17 году, были очень популярны темы блокчейна, тема больших данных, big data, темы чат-ботов. И я вижу, насколько сильно изменился наш мир с приходом современных технологий, как быстро изменяются эти технологии. И я поняла, что будет очень интересно разобраться в том, как сейчас специалисты, эксперты используют эти технологии. Начиная от фото-видеоредакторов, заканчивая различными приложениями для работы, планировщиками. Даже используется искусственный интеллект в поликлиниках. Например, искусственный глаз помогает доктору определить и поставить тот или иной диагноз, а завершающее слово будет, конечно, за специалистом-человеком. Интересно посмотреть на анализ выражения Artificial Intelligence в Google Trends. Китай занимает 2-е место, а Россия 43-е. В VC огромное количество статей посвящены искусственному интеллекту, кейсам по его применению и размышления экспертов, что же нас ждет в будущем. Из интересных кейсов применения искусственного интеллекта Google Notebook LM, он превращает в подкаст любой документ. И также мне попалась соцсеть, в которой человек создает с помощью искусственного интеллекта персонажа с определенным характером, и дальше эти персонажи, используя технологии искусственного интеллекта, общаются между собой, делают какие-то посты, коммуницируют. Я думаю, что впереди очень много интересных приложений и применений этим технологиям. Является ли человек создателем того или иного контента или произведения, если он использует инструменты искусственного интеллекта? Вопрос остается открытым. Узнаем, что говорят об этом специалисты. На мой взгляд, будущее ближе, чем нам кажется. Будет очень интересно. Погнали! Вот, спасибо большое, что согласилась поучаствовать в подкасте. На самом деле, очень мне приятно, что классные эксперты, стартапы и компании готовы поделиться, скажем, там, опытом, вот, потому что, технологии шагают так быстро, что мы не успеваем за ними уследить, поэтому супер. И я думаю, что ты сегодня поделишься очень классным, интересным кейсом. Расскажи о себе, расскажи о вашем стартапе, как вообще ты пришла к технологиям искусственного интеллекта, как это вообще зародилось, потому что это такая, знаешь, с одной стороны, вроде такая трендовая тема, а с другой стороны, такая достаточно сложная, потому что когда начала в ней разбираться, поняла, что очень много, сложностей там, с точки зрения создания всего, с точки зрения каких-то даже, может, этических вопросов. Вот, поэтому давай, рассказывай. Да, всем привет. Наверное, никто меня не знает из зрителей подкаста, кроме моих подписчиков, кто будет его смотреть. Меня зовут Мишель Шихурина, мне 30 лет. Какой кошмар. Да, где-то 2,5 года назад я начала развиваться как эксперт в Инстаграме, то есть до этого я не вела экспертную страничку, я только выкладывала, знаешь, еду, путешествия, всякое такое. И вообще я изначально предприниматель, то есть у меня 9 лет была компания по производству обуви, бренд обуви, и я все это время занималась продажами и онлайн-маркетингом, продвижением, таргетингом. И в какой-то момент я поняла, что у меня уже накоплен такой огромный багаж знаний и опыта, что хотелось дальше этим делиться,
помогать предпринимателям, и так вот начался мой путь эксперта, да, то есть я начинала на самом деле как эксперт по таргетированной рекламе, потому что тогда мне казалось, что любой вопрос можно решить таргетированной рекламой. Вот. Спойлер, оказалось, что это вообще не так. Этот айсберг... сложнее. Да, этот айсберг очень глубокий. Вот. Но где-то, наверное, 1,5 года назад, вот только когда у нас начала появляться информация про искусственный интеллект, я была среди, наверное, одной из первых, по крайней мере, кто вот в моем обществе, да, окружении начал этим интересоваться, использовать. И да, я начинала просто как бытовой, не то что бытовой пользователь, конечно, как маркетолог, но использовала в своих целях. И я увидела, насколько это круто может помогать, опять-таки, предпринимателям, потому что это помогает сэкономить время, да, то есть вот, у нас же какой самый главный ресурс, да, это наше время, и, соответственно, автоматизируя процессы, в том числе там по продажам, продвижению, с помощью искусственного интеллекта, мы можем это время сэкономить. И поэтому сейчас я больше сделала именно в своем блоге фокус на нейросети. Вот, и да, полгода назад создала свой также стартап. Супер, очень интересно. На самом деле у меня какой-то такой чем-то похожий опыт. Я тоже мне казалось какое-то время назад, когда у нас еще работал Таргет, что это как бы должно работать, но в то же время, да, много подводных камней. И сейчас, вот именно, наверное, 23-24 год, я поняла, что искусственный интеллект дошел до конечных пользователей. То есть, как бы сейчас я уже копаю глубже, но, наверное, когда я все-таки была как бы больше пользователем, я поняла, что практически везде он используется, уже начинает внедряться во все там приложения, которые вокруг меня, и надо, скажем так, в этом разбираться и понимать, что к чему, и вообще, как бы, мы-то еще остаемся создателями контента, или уже, как бы, за нас это делают бездушные машины. И получается, что ты как раз решила использовать искусственный интеллект вот для создания, для генерации контента. Правильно я понимаю? То есть, безусловно, можно генерировать контент с помощью чата GPT. Это самое, наверное, такое, да, все знают чат GPT, наверное, все знают. Вот, но... Сейчас уже, да. Да, но знаешь, что я увидела? Что все-таки есть некий технический барьер у многих людей, что, они не понимают, как писать эти запросы, и чат GPT не входит, да, в повседневную жизнь, в повседневную работу. И в том числе поэтому я решила создать свое приложение, которое с помощью нейросетей, в том числе одна из нейросетей, которую мы используем, это чат GPT, OpenAI модели. Вот. Но, во-первых, в нашем приложении, оно называется CopyBrain, не нужно писать никакие промпты, никакие запросы, то есть весь промпт-инжиниринг уже нами сделан, ты только должен заполнить информацию о себе и все, нажать буквально 2 кнопки, и ты получаешь готовый контент. Плюс мы тренируем нейросеть на алгоритмы, потому что важно ведь не просто создать какой-то контент, а создать такой контент, который с большей вероятностью получит охват и привлечет внимание. И здесь есть специфика разных социальных сетей, да, то есть что в одной работает, в другой работает по-другому. И вот мы также тренируем нейросеть, чтобы улучшить качество, потому что в своей, например, базовой комплектации тот же чат GPT, он не анализирует так узко разные сферы. Вот. Это то, что работает сейчас, но у меня видение очень далеко пошло, то есть то, над чем мы работаем и что будет в будущем, можно будет делать с помощью CopyBrain, это локализация контента. То есть представь, вот ты ведешь, например, свой аккаунт на русском языке, а ты хочешь еще развиваться на, не знаю, испанский рынок, английский рынок и так далее. И, то, что ты можешь делать сейчас, это вручную все переводить, да, либо, что, соответственно, долго, да, то есть представь, сколько времени уходит на то, чтобы вести один аккаунт, а если у тебя, например, еще 5 аккаунтов, это долго. Либо дорого, если ты нанимаешь какую-то команду для того, чтобы они за тебя это делали. А то, что я придумала, что мы будем делать с CopyBrain, это автоматически
переводить весь контент, то есть твоим голосом накладывать все субтитры, все тексты, то есть все абсолютно переводится и автоматически постится на локальные аккаунты. То есть тебе ничего не нужно делать, кроме того, чтобы подключить свой аккаунт CopyBrain, и, собственно, твой мозг будет копироваться на разные другие страны. Круто, потому что я вот недавно как раз летом монтировала видео под запрос, и мне как раз девушка говорит, а можно ли создать видео с помощью персонажа, который будет, грубо говоря, она хотела не себя, еще отдельно наложить голос, и я поняла, что здесь как раз идет использование нескольких, то есть нейросетей. Здесь такой достаточно глубокий процесс, а тут, получается, вы как раз объедините вот эти вот все истории, да, в одну. Для меня главное — это экономия времени, да, и, безусловно, да, ты можешь сама с помощью нейросетей это все делать, но, опять-таки, это очень долго. То есть то, что я хочу, это вот то, о чем я тоже мечтаю. Я уже вот как завела свой русскоязычный Инстаграм, все мечтаю о том, что заведу англоязычный, потому что я свободно говорю на английском, еще на 4 языках, но у меня просто не хватает времени. И вот я мечтала о том, что я вот просто выкладываю контент в свой аккаунт, а он у меня автоматически, я ничего для этого не делаю, он у меня сам дальше там переводится. И вот в этом, мне кажется, есть будущее нейросетей как развитие, да, потому что сейчас большинство разных сайтов, приложений, которые у нас построены на нейросетях, они все-таки подразумевают то, что ты должна инициировать процесс, то есть ты должна отправить какое-то сообщение, там, не знаю, попросить что-то сделать, да. А мне кажется, что вот следующий этап — это когда ты как пользователь не просишь, у тебя просто есть условно работники, которые 24/7 что-то для тебя делают, ты вот один раз, да, им поставил задачу, их не нужно каждый раз просить заново, они просто сами работают. По поводу, соответственно, самого контента, здесь вы, получается, закрываете вопросы, многие вопросы, да, то есть вот насколько я изучила ваш сайт, да, вот, у вас есть телеграм-канал, вот я посмотрела сайт, и там, получается, помимо вот переводов, еще он помогает в продажах, там, не знаю, во многих, короче говоря, вопросах, в там сторителлинг. Если мы постим контент вот с использованием, получается, технологии искусственного интеллекта, здесь нужно, например, отмечать вот просто соцсети. Сейчас стали, что, собственно говоря, Инстаграм, Ютуб, что если контент создан с помощью искусственного интеллекта, что нужно ставить какую-то галочку, или здесь, получается, это как инструмент, который потом может дорабатываться. То есть здесь, получается, создатель кто? Создатель тот, кто отправил запрос, то есть человек, я имею в виду, да, или мы здесь будем говорить, что здесь соцсети за нас нагенерили текст и картинки, и вообще все вместе. Ты знаешь, интересный вопрос, потому что вообще глобально вопрос авторского права и нейросетей, он сейчас находится в серой зоне. То есть нету однозначного ответа, очень многое зависит от законодательства, где ты находишься. Мы, например, находимся в Латвии, то есть на нас действует европейское законодательство, оно достаточно жесткое в плане того, что можно, что нельзя с нейросетями, поэтому, если ты знаешь, сейчас вышел новый iPhone 16, и в него встроили тоже чат GPT, то есть, это называется Apple Intelligence, но это работает тоже на технологии OpenAI. И в Европе из-за законодательства у нас продаются айфоны без этого Apple Intelligence. То есть они стоят столько же, но у них нету вот этой главной фишки, да, почему нужно покупать этот новый iPhone, просто запретили законодательство. Вот. То, что, да, нужно в Инстаграме отмечать, создано это нейросетью или нет. Ты знаешь, я экспериментировала и выставляла какой-то контент, который был создан нейросетями, я не отмечала галочку, он мне потом сам ее ставил. То есть, из чего я делаю вывод, что в Инстаграме есть встроенная система, также проверки, насчет этого. В основном он очень хорошо распознает, если визуал был создан нейросетями, да, с текстом там могут быть нюансы, потому что вышла же это тоже новая модель чата GPT-O1, и ее гораздо сложнее распознать, поэтому
Влияет ли это как-то на там продвижение контента? Ну, вообще нет, не влияет. Ну, по крайней мере, опять-таки, из тех экспериментов, которые я делала, никак это не отразилось. Я думаю, что, знаешь, это в основном сделано для того, чтобы бороться с дипфейками, да, потому что сейчас нейросетями можно, ну, все что угодно, да, нагенерировать, и ты даже, ты не можешь отличить, да, по факту, кто это создал. И я не могу ответить на вопрос, ну, как бы, кто является создателем. Да, с одной стороны, какой-то контент, даже с тем же копибрейном, ну, понятно, что это генерирует нейросеть. Но, например, у нас встроена функция персонализации. То есть ты вставляешь свои написанные тексты, и нейросеть дообучается на твоем как бы стиле. Да? То есть это уже такое сотворчество получается. Поэтому сложно понять. Плюс, ну ты же как-то все равно там иногда хочется что-то подкорректировать. Да? Но здесь, мне кажется, более интересный момент, насколько в сознании людей вообще эта тема нормализировалась, потому что когда 1,5 года назад я первый раз в сторис рассказала о том, что вот что-то рассказала, и потом написала: друзья, а вот этот вот контент сейчас был сгенерирован нейросетью, то есть это не я написала, это написала нейросеть, и на меня обрушилось просто столько негодования людей, вплоть до того, что как это так, там так нельзя делать, это убивает вообще смысл всего. А сейчас я смотрю, что настолько все привыкли, что когда ты говоришь, что там текст какой-то написан нейросетью, то это уже мейнстрим, да, то есть в этом ничего такого ужасного, да, то есть люди не кидаются камнями, не говорят там: фу, так нельзя делать. Ну как бы уже все так делают. Друзья, привет! Вы на канале Таня Говори. Я веду свой авторский телеграм-канал. Ссылка будет в описании. Подписывайтесь на него. Там я делюсь своими мыслями, лайвом, анонсами своих подкастов. Вот как раз я села записывать, ну, готовиться к подкасту и поняла, что как раз-таки если, там, не знаю, человек, компания, эксперт не использует нейросети вот сейчас, а не раньше, то как раз-таки здесь уже как бы получается такой антитренд, уже как будто ты не разбираешься в технологиях, уже вот как-то здесь получается, здесь больше идет, да, речь про то, что наоборот, то есть нужно разбираться, нужно использовать. Я даже что там далеко ходить вижу в вакансиях. Я не знаю, как у вас, но у нас вот появляется, что ты должен, там, не знаю, уметь пользоваться там определенными, писать запросы, еще что-то. То есть, видимо, как бы, чтобы совмещать в себе много функций, вот, и сокращать, ну, как бы время на работу. Вот, понятно. То есть, получается... Знаешь, мы недавно были в Силиконовой долине. Расскажи, очень интересно. Ага. Ну, я уже раз, наверное, 5-й или 6-й в США, то есть я часто туда езжу, ну, по разным вопросам. Просто гражданам Латвии это легко делать. Мы можем, по-моему, 6 месяцев в году без визы находиться. Ну, просто приезжаем и все. Штамп, паспорт, да. Сейчас мы поехали с нашим стартапом, нас отобрали в делегацию с нашим министром экономики и президентом. Мы ездили встречаться с разными фондами, акселераторами. И вот у меня главный инсайт от Кремниевой долины и Сан-Франциско, что там, ну, это еще, там, не знаю, плюс 5 лет точно, да, то есть насколько там это уже все развито. Вперед, и, да, очень вперед, то есть буквально ты идешь по городу, во-первых, у тебя там беспилотные такси, там просто садишься в машине, руль сам крутится, да, и это как бы мейнстрим, то есть их очень много ездят, да. Во-вторых, идешь по городу, у тебя вся наружная реклама, да, вот я не знаю, как у вас в городе, но в Риге там в основном у нас рекламируют, там, не знаю, какие-нибудь скидки в магазинах одежды, ну, какая-то такая тема, да, Сан-Франциско все обклеено плакатами, там, новый искусственный интеллект, попробуйте, там, искусственный интеллект в утюге, там, искусственный интеллект в холодильнике и так далее, вот, то есть это очень интересно. Да, то есть насколько там это уже, да, как бы вошло. И вот что я начала говорить, что в США есть профессия Advanced
advanced prompt инженеры, то есть это люди, которые пишут сложные запросы в нейросети. Это в том числе, например, что у нас в CopyBrain встроено. Это не обычные запросы, которые, да, пишут люди, а именно, ну, вот advanced prompt engineering. И люди, которые этим занимаются, зарабатывают $30 тысяч в месяц. Вот так. Да, то есть, да, в США это очень далеко ушло, потому что действительно компании готовы платить столько, потому что можно сэкономить на том, что ты правильно интегрируешь нейросети в бизнес, гораздо больше. Вот. Ну, в Латвии пока что такого нету. Ну, и у нас это, честно говоря, как я это вижу, еще в зачатке. То есть есть некий такой пузырь, то есть, безусловно, люди, с которыми я общаюсь, да, мои друзья, знакомые, клиенты, конечно, они все используют нейросети очень активно, но чуть ты выходишь как бы за рамки вот этого социального, да, круга общения, я вижу, что многие люди еще даже не пробовали. Вот. Понятно. А как получилось, вы, ну, то есть, чтобы попали в этот, ну, в Силиконовую долину, вы прошли в Европе, да, какой-то конкурс, и вот видела, вы еще в Дубай, да, съездили тоже. Как там вообще с технологиями, расскажи. 3 дня назад вернулась, мы тоже участвовали в выставке стартапов, это крупнейшая в мире выставка, там очень, конечно, интересно, со всего мира съехались стартапы, мы тоже участвовали в рамках латвийского стенда, опять прошли по конкурсу, нас отобрали, но это было очень здорово, потому что нам не пришлось платить за участие, а так там маленький такой стол, вот как половина школьной парты, и такой плакатик сзади стоит $5000. Вот, за 4 дня, да. Да, в Дубае. Ну, вообще эти выставки, они очень дорогие. Да, там, ну, конечно, тоже вся выставка стартапов, можно было назвать ее выставка AI стартапов, ну, то есть, которые с искусственным интеллектом. Вот, но в самом Дубае, да, он очень тоже развивается технологически, но, ты знаешь, Дубай такое интересное место, там всего 18% местного населения, и все остальные приезжие. То есть, в принципе, это даже не могу сказать, это как вот вопрос с искусственным интеллектом, кто это создает, люди, да, как бы, или нейросети. То же самое, ну, как бы это создают приезжие люди, да, которые приезжают в Дубай за счет того, что там вот есть условно финансирование. И достаточно много государства тоже вкладывает в то, чтобы внедрять нейросети именно в государственные структуры, там, образование, там, культура, управление. Вот, но, конечно, основные деньги все равно в Силиконовой долине. Ну да, там, наверное, быстрее все-таки технологии развиваются, да. И есть как бы для этого большие возможности. Понятно. Потому что даже те же инвесторы, с которыми мы встречались в Дубае, они просто все приехали на эту выставку из разных стран. Ну, то есть они не живут там. А вот от таких выставок вы получаете, там, не знаю, какую-то коммуникацию и возможность там найти новых клиентов, правильно я понимаю? Или вы там какое-то финансирование, то есть для проекта, например? Знаешь, у каждого, да, свои какие-то цели. Для нас главной целью было найти инвестора, то есть сейчас есть потенциальный инвестор. У меня было порядка 10 встреч, которые заранее там были запланированы. Там просто очень интересная система, что ты регистрируешься в приложении, и тебя как в Тиндере мэчат с инвесторами. Вот. Если у вас произошел мэч, то назначается встреча. Вот, у меня таких встреч было 10, и вот один такой самый потенциальный. Я надеюсь, что у нас сложится. Нет, конечно, успехов вам, просто это супер классно, когда есть возможность продвигать такие полезные штуки. Правда, здесь, конечно, обратная сторона. Я тут сегодня тоже в очередной раз листала информацию, смотрю, там типа, значит, искусственный интеллект и тут, и тут, и тут, и ты думаешь, какое количество огромное, ну, условно говоря, профессий и людей, как бы, ну, в каком-то ближайшем будущем, возможно, может, до нас это позже дойдет, но я думаю, дойдет все равно, то есть они просто, не то, что люди станут бесполезными, но многие задачи можно будет покрывать как бы какими-то, ну,
технологиями. Да, но это просто следующая индустриальная революция. То есть, когда человечество переходило... Мозг немного ломает, потому что... Ну да, ну просто смотри, когда человечество переходило от ручного труда на фабричное, очень много людей остались без работы. А сколько людей осталось без работы, когда появились компьютеры? Да? Ну как бы понятно, что... Ты знаешь, мне вообще кажется, что это естественно. Если мы проанализируем историю развития человечества, не было какого-то долгого, да, периода, ну вот условно в нашей современной истории, да, когда, не знаю, там веками ничего не менялось. То есть все время происходили какие-то новые открытия научные, и за счет этого перестраивалось общество. Поэтому мне кажется, что, ты знаешь, есть в экономике такой вид безработицы, когда люди теряют работу не потому, что, не знаю, они плохо работали, или они не хотят работать, да, или там еще что-то случилось, а потому что индустрии меняются, да, появляются новые профессии, ну, как бы, и это абсолютно нормально, так всегда было, поэтому люди просто будут осваивать новые навыки и осваивать новые профессии. Но мне кажется, что это положительно. Мне кажется, в целом мы все равно как общество больше движемся в сторону того, что все больше и больше людей смогут заниматься тем, что им действительно нравится, понимаешь? А вот какие-то такие вещи, которые можно автоматизировать, просто будут делать роботы и нейросети. Сейчас же тоже развивается очень робототехника. Вот в том же Дубае мы видели этого робота Optimus, знаешь, которого Илон Маск сделал. Это робот, который ростом, ну, примерно с человека, да, то есть он выглядит как человек, но робот, да, то есть не то, что он там в какой-то силиконовой коже, ну, то есть, в общем, он выглядит как такой футуристический робот, и он может там тебе, не знаю, выбрасывать мусор, готовить, не знаю, помогать еще по дому, не знаю, ходить покупать продукты, ну, вот, в общем, и это, понимаешь, это уже есть. И я думаю, что 5 лет, и как бы эти технологии войдут очень плотно. То же самое сейчас в долине уже мейнстримом считается носить эти очки от Меты. А видела Ray-Ban очки? Да, я вот, да, у тех, у кого есть возможность их купить, мне кажется, я уже видела распаковки. Пару лет, и это будет и у нас с тобой тоже. Повсеместно. Да. Я не говорю даже про нейролинк. Это то, что сейчас Илон Маск вживил компьютер человеку в мозг. И парень, да, который парализованный, теперь может пользоваться компьютером с помощью силы мысли, условно. Мне кажется, вот это вот пытались внедрять уже, ну, какое-то количество времени назад. Здесь уже просто такой он прям пока успешный кейс, и все о нем узнали. Угу. Расскажи про ваш вообще стартап. Получается, придумала его ты. У тебя есть еще в команде, наверное, несколько человек, да, кто с тобой, ну, то есть занимается именно нейросетями. Кто вообще входит в вашу команду? У меня есть кофаундер, я даже не знаю, как это по-русски, совладелец. Ну, я знаю, кто. Да. Знаешь, у меня просто в Инстаграме, я как начну что-то рассказывать про стартапы, мне приходят такие вопросы. А что такое стартап? Ну, это, может быть, имеешь в виду на русском языке, если, может быть... Нет, ну просто люди меня спрашивают. Я там, знаешь, какой-то долгий сторител про стартап, а мне потом люди пишут: слушай, Мишель, а что вообще такое стартап? Вот. Ну, в общем, да, у меня есть кофаундер, он программист, и, собственно, да, я придумываю, а он воплощает, можно сказать, эти идеи. Потому что я не программист, я понимаю, да, на уровне алгоритмов, потому что я глубоко погрязла в математике, я уже 13-й год преподаю математику, вообще это моя профессия. Вот. Но да, сама код не пишу, вот, а мой, да, совладелец пишет код. Вот. И это... Вот, получается, вы вдвоем, да? Да, мы вдвоем.
Ну, есть еще моя помощница, но она мне помогает по разным проектам, то есть не только с CopyBrain. Ну, да, в стартапе нас пока что 2. Но ты знаешь, вот опять-таки в Дубае там была одна такая интересная лекция, и в рамках этой лекции тоже вот обсуждалось, какие возможности нейросети дают людям. И была приведена цитата Сэма Альтмана, это основатель OpenAI, да, который создали ChatGPT. И он сказал, что благодаря нейросетям в ближайшем будущем появится компания, состоящая из одного человека, но которая этот человек настолько выстроит систему работы с нейросетями, что он достигнет капитализации в $1 миллиард, будучи просто одним человеком и командой нейросетей. Вот, поэтому я бы про CopyBrain тоже сказала, что нас 2 и команда нейросетей. С одной стороны, это безумно круто, а с другой стороны, меня даже не знаю, почему-то это все равно немного пугает. Мне кажется, знаешь, будущее ближе, чем нам кажется. Вот однозначно у нас, до нас технологии доходят, чуть медленнее, это 100%, но мне кажется, да, здесь как-то надо... Сложно это принять, но будущее ближе, чем нам кажется. Вот. Мне кажется, что страшно, если не до конца понимаешь свое место в этом будущем. Вот. А если ответить на вопрос, кто, кем будешь ты в этом мире, где все делают нейросети. И опять-таки я смотрела недавно подкаст, обожаю мой любимый подкаст, Лекс Фридман. Это, кстати, русский парень, но он ведет подкаст на английском языке, и к нему приходил, по-моему, Илон Маск, не помню, вот кто-то к нему приходил, мне просто понравилась фраза, гостя спросили, а вот в чем смысл людей для нейросетей, да, вот если мы представим будущее, где, в принципе, потенциал, да, нейросетей больше, чем интеллектуальный потенциал всего человечества, то есть зачем нейросетям будут тогда люди, в чем их смысл? И он ответил, что... Что? Нет, а знаешь, да, а мне вот понравилась мысль, что смысл человека в свободной воле. И то, что люди — это источник как раз-таки воли, желаний, и инициация чего-то, да, потому что это от человека идет, да, идея того, что нужно что-то сделать, да, то есть кто-то все равно должен нейросети этой дать задание. Вот. Да, то есть человек, венец, скажем так, все-таки он, главный и был, и будет, а нейросети как раз-таки помощник и инструментарий для всевозможных задач и, и работы. Да, и я считаю, что в будущем нас ждет только больше возможностей для реализации того, что мы хотим, потому что благодаря нейросетям мы можем гораздо быстрее делать и воплощать разные проекты. И тот же мой стартап еще бы пару лет назад мы бы так быстро не развили, да, мы сейчас всего полгода им занимаемся, да, именно потому что у нас мощная команда нейросетей с нами работает, вот, так что на своем примере могу сказать, что это открывает огромные возможности. А кто еще не начал пользоваться нейросетями, обязательно пользуйтесь, потому что, если не сейчас, да, то, мне кажется, сейчас уже последний такой, знаешь, вагончик, в который можно впрыгнуть, иначе останешься каким-то, в общем, несовременным и просто не выживешь эту конкуренцию, да. Вот. Абсолютно точно. Да. Конкуренции вообще 100%. Да, а по поводу того, что источники информации на английском языке, это, да, действительно так, но можно еще подписаться на мой Инстаграм, потому что я всегда там делюсь. Он на русском языке, и я делюсь тоже вот всеми своими инсайтами, какими-то открытиями, в том числе из мира технологий, нейросетей. Вот. Из первых уст практически. Я вот еще хотела спросить, последний вопрос. А расскажи, вообще ваши пользователи вот этого стартапа, да, для соцсетей, они больше связаны именно с контентом или они вообще занимаются, то есть вы собираете какую-то информацию о том, кто они, кто эта аудитория? Знаешь, большинство — это люди, которые продают свои услуги либо товары онлайн,
либо это какие-то консультации, там психологи, коучи, астрологи, тарологи, маркетологи и так далее, да, услуги, либо это люди, которые что-то, может быть, создают своими руками, там, не знаю, мыло, свечи, какие-то бренды одежды небольшие, да, то есть это небольшой бизнес, вот, у которых нету какого-то большого бюджета, чтобы нанимать себе маркетологов, да, но можно заплатить, там у нас стоит 25 евро в месяц, чтобы пользоваться копибрейном. И есть еще такая вторая группа небольшая, это маркетологи, СММщики, которые ведут сразу несколько аккаунтов клиентов, то есть они за счет копибрейна могут опять-таки автоматизировать свою работу, соответственно, брать больше клиентов и больше зарабатывать. Вот. Это то, что есть сейчас. Компании не против, да? То есть, ну, то есть, или наоборот, они за, да, что как бы используется... Ну, смотри, ведь важен результат. Да, по сути, какая разница, как ты сделал этот контент, если он тебе приводит, условно, подписчиков, дает охват и продажи. У меня вот, например, кейс с одного рилса, который сценарий мне написал Copybrain, пришло почти 500 подписчиков в Инстаграм с одного рилса. Какая разница, кто написал этот сценарий? Я, нейросеть. Мне важно, что люди пришли. Вот и все. Спасибо тебе большое за участие, за то, что поделилась опытом, за то, что поделилась знаниями и вообще, скажем так, поведала мир технологий. Главный ответ на вопрос, что все-таки человек всем этим управляет. Хочу пожелать тебе удачи и успехов. И я думаю, что успех и масштабирование вашего стартапа, он не то, что не за горами, он уже где-то вот здесь, вот прям рядом. Вот, буду следить за вашими, скажем так, за вашим ростом, за вашими активностями. Ну и, конечно, хочу пожелать вам классной аудитории, подписчиков, клиентов, которые будут, собственно говоря, делиться и тоже сокращать время на свою работу и тратить время на что-то, на отдых или на то, что каждому больше нравится. Спасибо большое. Спасибо, что досмотрели этот выпуск до конца. И таким получился этот подкаст про искусственный интеллект. На мой взгляд, будущее однозначно за AI. Современный сервис, приложение или стартап уже невозможно представить без технологий искусственного интеллекта. А команда будущего – это команда, состоящая из сотрудников, работающая параллельно с нейросетями. Кто-то готов впустить в жизнь эти технологии, кто-то еще не готов. Выводы каждый делает сам, а комментарии пишите под этим выпуском. Подписывайтесь на канал и до встречи в новых видео.